10 тысяч суммарно обрабатываем. Нет. У нас земля на нескольких юридических лицах, а люди, техника, все это на предприятии «Контакт Плюс». А то, что востребовано на рынке, то и выращиваем. Ну, может, с какой-то маленькой спецификой все-таки мы в такой находимся в зоне жесткого болезья с низкогумусными почвами, песчаные, супесчаные. С тракторами я стремлюсь, чтобы это было новое, с автосалона, <связано>, с трактор, трактора, салона. Этот трактор, этот экипаж, который работает на тракторе, они у меня специализируются на таких вот двух больших работах. Это пахота и это посев, разнообразный посев. Ну, за ними Три севалки закреплено. Две пропущенные севалки за ними закреплено. И социальная высела. Во-первых, была потребность трактора. Нужен был трактор. Вот в силу определенных там причин, в силу износа, замены и прочее. Вот. А во-вторых, это было такое эксклюзивное предложение на рынке. Которая ну, просто вот подкупила. и Я посчитал, что разница почти в 100 тысяч долларов стоит того, чтобы рискнуть. Вот это основной критерий выбора. Да, понятно, что на рынке можно найти там ну не знаю, можно, не можно, но что-то уверен, что можно и с большей разницей. Но это будет совсем что-то такое, которое не стоит рисковать. Ну а ФЕНД самый популярный. Трактора Германии смотрел на систему рычагов, на подвеску. Ну, не знаю, как оно покажет практика в будущем. Но вот фенда мне кажется, сделано это немножко умнее. Вот Джон сделал э, так, что когда у тебя изнашивается там определенная деталь, то восстановить ее, ну, так, скажем, сложно. Ее не засунешь в станок, не проточишь, не завтулишь, там, не что-то сделают. У Финда, я так понимаю, что это просто выкрутил, другую штуку прикрутил. Ну, я считаю, что это умнее. Самый комфортабельный, конечно, тут Фэд. Подрессоренная кабина. У меня работают на тракторах два брата. Один из братьев работает на Джандире. И у него там проблемы с позвоночником. А второй брат вот тоже с Джундира пересел на Фен. Да? И вот тот, который старший на джиндире, он здесь, там подходит и вздыхает, что вот мне бы к Джундиру да такую в подвеску такую кабины, когда мягко, хорошо. Ну, немецкая концепция, понимаете. На тракторе на немецком работает сам фермер, он для себя покупает, и производитель делает под него машину, которая комфортная, ну, такая же, как и легковой автомобиль, на котором он каждый день ездит. Американцы, у них немножко другая философия, она более сходна к нашему. Мы и там, и здесь крупнотоварное производство, и работают в основном наемные люди. Ну, по большому счету, нас всех интересует такой показатель, как надежность. Но в надежности имея базовое образование инженера-механика, помню, что такое наработка на отказ. Наверняка слышали такое понятие. Да, это время, которое там, абсолютно новая машина прошла до какой-то первой любой поломки. Вот, эти вещи, они более интересны. У трактора межТОшный интервал, у Фенда 500 часов. У других тракторов 250. Да, вроде бы как бы легче в два раза надо да, да, меньше. Но э, у трактора э, Фэн там 50 литров масла надо купить на, на этот ну, да. В другой трактор нужно 25. Поэтому ну, где-то оно так вот баланс этот сохраняется. на вартости работает да, экономия. Ну, наверное, все-таки да. Потому что вартость работает, это тоже такая, знаете, штука уже недешевая. Дуже комфортний, дуже подобається. Я в технічних характеристиках не дуже, Це, я думаю, пройде 5 років і ми зможемо дати конкретнішу відповідь, як нам цей трактор. Поки що він нам подобається.